Друзья, приветствую вас, утренний обзор. Давайте рассмотрим текущую ситуацию на рынках, какие новости происходят, что творится и, соответственно, куда в первой половине дня пойдет доллар, нефть, золото, евро и другие ключевые активы. Так, давно коронавирус не мониторили, давайте посмотрим, что здесь происходит. Здесь ситуация следующая, в целом на мировом масштабе идет снижение новых случаев. И если рассматривать страны, которые, можно назвать западными, развитыми, то здесь происходит снижение новых случаев, причем очень устойчиво в Соединенных Штатах, в Франции, Германии, Соединенном Королевстве, и Россия тоже находится в этой когорте. Неблагоприятно пока дела обстоят в Индии, Бразилии, и пошел всплеск по Юго-Восточной Азии, Сингапур, Тайвань и так далее. Если рассматривать вакцинацию, то в целом во всем мире она идет очень активно, крайне активно. 23 миллиона уколов в день делают. В Соединенных Штатах она пошла на спад, это вполне естественно, потому что там уже 274 миллиона человек привилось. То есть в Соединенных Штатах уже приближается вакцинирование к 100%. И поэтому, если действительно это волшебные вакцины работают, то в Соединенных Штатах ковид в обозримом будущем уже, считайте, побежден. Так, друзья, давайте посмотрим, что тут у нас происходит. Неспокойно в криптомире. Илон Маск туда-сюда гоняет крипту. Теперь, оказывается, он вообще не хочет за крипту ничего покупать, продавать. Пошли претензии к нему со стороны криптомира. На самом деле это вполне естественный ход. Надо понимать, что Илон Маск это гений, гений он во всем, гений инженер, гений во всяких манипуляциях хитрых. Так что здесь ему нет равных. Я думаю, сейчас он приспустит и, возможно, он поменяет свою точку зрения, либо уже от текущих значений по крипте, либо еще немножко ее продавит. Так, по Китаю все движется, все развивается, экономика растет, железной руды и нефти нужно все больше, деваться некуда. То же самое касается и меди. И надо признать, что текущее развитие так называемых электровечайл, электромобилей, Китай хочет в ближайшее время стать лидером. Разумеется, он может стать лидером только в том случае, если он будет делать дешевле или значительно дешевле. Если китайцы включаются в процесс, они, как правило, делают очень массово, гораздо более массово, чем американцы и европейцы. И здесь в этой ситуации будет усиленный спрос на медь и никель. Соответственно, цены на эти материалы будут двигать наверх. Так, вроде как новый скандал в Соединенных Штатах, связан он с так называемым харассментом. Заподозрили в этом самого аж целого Билла Гейтса. Так, такое интересное видение Голдмана. Оно заключается в том, что пик инфляции, так называемой плохой инфляции, связанной с ресурсами, он, в общем-то, достигнут в апреле-мае текущего года. И дальше эта инфляция, которая касается роста цен на ресурсы, она будет до конца 2021 года падать. Конечно, они делают оговорку, что здесь возникает ряд рисков, который связан, во-первых, с тем, что то производство, которое начало развиваться, оно потребует повышения зарплат квалифицированным ключевым сотрудникам, соответственно, это дополнительно разгонит инфляцию. И по мнению Голдмана, этот инфляционный шок, который, сейчас, скажем так, пока еще в легкой форме он возник, связан с тем, что в прошлом году, особенно в середине, в конце, многие производители, они ожидали, что будет депрессивная ситуация в экономиках, и они, соответственно, либо подсокращали производственные мощности, либо заложили планы меньше производить со всеми вытекающими последствиями. Это породило дефицит породил рост цен на товары, в том числе на автомобили, и мы видим с вами ситуацию, что инфляция, она, уже де-факто, она близка к выходу из-под контроля, причем та ее составляющая, которая связана именно с сырьем. Так, но тем не менее Goldman Sachs сделал прогноз, что сейчас эта инфляция, она пойдет на спад, но есть оговорочки. Это, во-первых, рост зарплат, квалифицированных рабочих,
И второй момент, то что внезапно скаканут цены на авиабилеты, на услуги и так далее и тому подобное. То есть на все то, что связано с внезапным и более ранним, чем было запланировано открытием миром от ковида. Так, ну вот в России-то у нас ситуация не очень такая оптимистичная, потому что появились всякие волшебные типа соцопросы, которые готовят к тому, чтобы ограничить либо отказаться от интернета. Ну вот там типа и недостатки нашли и так далее. Но здесь просто на что я хотел обратить внимание. Дело в том, что мир и вообще технологии все развивается поступательно. И ну, когда во главе становятся какие-то местечковые, непонятно зачем нужные цели в части ограничений и так далее, это всегда вызывает ущерб для общего развития, общего движения страны. Ну, как бы характерные примеры это то, что Советский Союз сделал с генетикой и кибернетикой. Ну, как бы если эта ошибка и с интернетом будет повторена, то это уже считайте все. Так, друзья, давайте посмотрим календарик, что нас сегодня ожидает и что уже произошло. Так, ну вот Китай. Инвестиции в основной капитал выросли. Не очень сильно, но тем не менее выросли. Объем промышленного производства, как ожидалось. Единственное, он поменьше, чем предыдущий, но здесь ничего страшного. Ключевой момент, это чтобы то, что происходит, оно было не меньше прогноза. Потому что когда оно меньше прогноза, то здесь возникает вопрос, либо прогнозисты ни к черту, либо что-то пошло не так. Поскольку как бы прогнозистам нужно показывать статистику, то чаще оказывается, что что-то на самом деле пошло не так. Так, объем промышленного производства. Здесь вот, конечно, есть определенные вопросы, потому что все-таки, как ни крути, снижение показателя идет. Было 24, стало 20,3. Но все равно это в пределах допустимых значений. Я считаю, тут отклонение, оно в данном случае, оно все-таки, я думаю, не критично. Так, друзья, ну и сегодня, в общем-то, особо таких существенных макроэкономических данных нету, но только по Канаде строительство новых домов. Ну и в 7 часов квартальный ВВП по России. Непонятно почему. 2 звезды, что они так ВВП принижают и задвигают. На самом деле это вещь очень существенная и важная. Так, друзья, переходя к графикам, Китай сегодня показывает феерический рост. Стучится он вот в эту верхнюю границу, и если он ее все-таки пробивает и закрепляется, это был бы позитив. На самом деле, конечно, Китай сейчас очень сильно, даже, наверное, сильнее европейских стран и Америки страдает от вот этого роста стоимости сырья, потому что он очень сильно зависит от сырья. Все, что он делает, оно привязано к сырью, это же мировая фабрика. И, соответственно, как раз для него вот эта вся ситуация, она наименее благоприятна. Так, друзья, далее ВИКС. Давайте посмотрим ВИКС, индекс ужаса волатильности. Он откатился и закрылся ниже 20. Это чудесно, потому что это дает все основания, все шансы к продолжению банкета на этой неделе. Вот на самом деле, как бы, если бы он закрылся выше 20-21, то это было бы, скорее всего, продолжение очень мощных распродаж. Однако вы сами видите, он ушел аж на 18,8, и тем самым он создал плацдарм для того, чтобы ситуация как минимум стабилизировалась или произошел отскок. Так, друзья, далее S&P, SFD на фьючерс. Здесь он пока сегодня проседает, но смотрите, здесь у нас ключевой уровень на текущий момент это 4130. Вот 4130, если мы, несмотря на все эти просадки, сегодня не пробьем, это дает очень значительный шанс для того, чтобы сегодня либо после консолидации, либо без консолидации отсюда пошел рост с целью движения на 4250. Так, друзья, далее индекс доллара. По индексу доллара здесь попытка движения наверх, но смотрите, здесь какой есть момент. Вот в текущей ситуации по индексу доллара 90,5. Если этот уровень сегодня не берется, то мы от него отбиваемся, и по индексу доллару будет колебательное движение в диапазоне 90,1-90,44. Если все-таки 90,5 будет пробито, отсюда сразу возникает импульс движения, цель которого сходить на 90,7-90,8.
Так, друзья, далее нефть бренд, нефть бренд. Так, ну давайте я на темную тему перейду, так вам лучше видно. Так, неделька, ну смотрите, неделька здесь на самом деле, вот эта попытка разворота, она, судя по всему, успехом не увенчалась, и, соответственно, нефть перешла на текущий момент в боковик. Так, далее дневной таймфрейм. По дневному таймфрейму здесь у нас произошел в пятницу отбой. Видите, дальнейшее движение вниз, провал. Покололи 66,5, до волшебного уровня 66,25 не дошли. И на сегодня нефть пытается консолидироваться в диапазоне 67,8-69. Если вот в этой границе она удержится, вниз не пробивает, то либо уже сегодня, либо завтра пойдем тестировать вот эту пимпочку 71,4. Так, часовой таймфрейм. Здесь попытка разворота откатиться. Но смотрите, на текущий момент уровень 68,4. Если он не пробивается, вся эта конструкция, она приводит к тому, что здесь нефть консолидируется и отсюда отскакивает. Ну, первая цель движения — попытка пробить 69,1 и потом двинуться на 69,8 вот сюда, вот в этот диапазон. Так, друзья, далее евро-доллар. По евро-доллару, видите, на недельках здесь все-таки попытка этот рост завершить и сходить на 1,1974. Так, далее дневка. Ну, дневка, она тоже не айс, но не такая уж пессимистичная, как неделька. Хотя здесь на текущий момент весьма вероятно движение вниз, цель которого будет 1,21. Так, ну и переходя к 4-часовику, здесь у нас вроде бы произошел разворот с целью движения по этому развороту на 1,2074. Но для того, чтобы этот разворот произошел и действительно движение совершилось, нужно пробитие уровня 1,2118. Если такое пробитие происходит, то отсюда идет движение, цель которого будет, ну, сначала 20.77, потом, возможно, и 20.50. Если этот пробой не реализуется сегодня, сейчас, то все это превращается в консолидацию. И отсюда у нас развивается движение, цель которого будет потестить и пробить 1,2182. Так, друзья, далее рубль-доллар, неделька. Ну, смотрите, цены на нефть достаточно высокие. Однако рубль укрепляться ниже вот этого значения 73,3, 73,4 не идет, не пускают. Так, вот дневной таймфрейм, но мы фактически находимся вот в этой консолидации 73,6, 74,1, и пробой любой из этих границ на объеме приведет к движению в соответствующем направлении. Здесь вот этот фокус не получился, стопы собрали. Кто-то говорит, что показали направление движения. Возможно, направление движения и показали, но пока ему совершенно не дают двигаться ниже 73,6. Его просто отрубают от этого движения. Так, друзья, ну и вот по часовику смотрите. Вот у нас сейчас пошел импульс. Вопрос в пробитии уровня 74,1. Вот если этот пробой сейчас с утра происходит и здесь он закрепляется, то следующая цель движения по рубль-доллар будет находиться в районе 74,35 и потом 74,67. Соответственно, вот это движение, которое здесь пошло на рост, а здесь именно пошел импульс, он срывается, не происходит, если будет откат и пробитие 73,9, 73,85. В этой ситуации мы идем пробовать пробить 73,65, 73,6, и, соответственно, пробой вот этого сильного уровня, именно реальный пробой, не сопли, которые там до этого были, он придет к тому, что действительно разовьется достаточно ощутимое укрепление рубля. Первая цель движения будет 72,5. Вот. Пока такого уверенного пробоя нету, я думаю, преждевременно говорить о том, что рубль пойдет там на 70, 68, 50 и так далее. Да, есть определенные основания долларовой инфляции, но надо четко помнить, что долларовая инфляция, она обладает таким нехорошим свойством. Американцы ее активно экспортируют во весь мир. И то, что сейчас кажется, что доллар слаб, но оно может в ближайшее время очень кардинально развернуться. Мы это уже в 2008 году наблюдали, когда рубль к доллару доходил до 23,5. И всем казалось, что все, доллару хана. Все прыгали от радости, кричали, все там, Америке конец, Америка капут.
Но загад не бывает богат. Поэтому здесь, я думаю, целесообразно ориентироваться на уровне. Текущей ситуации. Она указывает на то, что все-таки более вероятен импульс движения вот сюда. Но опять же, пробой вот этого значения, он ведет к тестированию сильного уровня 73.6-73.5. Так, друзья, золото пошло в рост. На этой неделе у него цель 1881-1886. Но на текущий момент движение на 1881 оно будет продолжаться. Слом его произойдет, если отсюда возникает коррекционный откат и пробой 1841. Если такового не будет, все откаты будут выкупаться и гнать его будут в диапазон 1881-1886. Так, друзья, по серебру сейчас будет тестирование сначала 27,8. Скорее всего, здесь сейчас будет пробитие и движение с целью потестить и пробить 28. Вот пробой 28 и закрепление открывает движение на 30. Соответственно, весь этот волшебный рост, он ломается, если будет откат и пробитие 27,4. Пока вероятность такого процесса не очень велика, здесь все нацелено на рост. Так, друзья, Газпром, ну смотрите, Газпром, российские акции, давайте посмотрим. 258 осталось совсем чуть-чуть. Вопрос в закреплении в этом диапазоне удержания. Сейчас у него новый уровень, это 245-243. Если этот уровень удерживается, движение вверх на рост продолжается. Первая цель — это отработка 258 и закрепление. Если мы здесь закрепляемся, то вполне возможно Газпром погонит и значительно выше. Масса целей не закрытых с 2008 года. Вопрос только в том, остановится или нет эта мировая вакханалия. Так, друзья, далее Сбербанк. Ну смотрите, вот этот дивидендный гэп в ближайшее время, если мы 300 не пробиваем в ближайшие несколько дней, высока вероятность того, что на этой неделе дивидендный гэп будет закрыт. Так, друзья, далее ГМК. Но для него ключевой момент удержания уровня 27-26 800. Если вот этот диапазон на сегодня не пробивается, у него цель движения 28 220, переписывание этого максимума. Вопрос, когда это будет? Это будет либо сегодня, либо на этой неделе. Опять же, пробой вот этого значения 26 800 может его сразу увести на 25 800 и даже ниже. Но на текущий момент достаточно позитивные ожидания по российскому рынку и по ГМК. Посмотрим, как это реализуется сегодня и на этой неделе. Друзья, удачных торгов, всего наилучшего.